Ребят, я, наверное, такой первый хочу вам показать сейчас, что такое палет денег. Досмотрите да ролик до конца, поделитесь с ним, пожалуйста. Это очень важно для всех, нашу, для всех нас, украинцев, донести мою позицию. Я надеюсь, она вам дойдет. Смотрите, вот это, к примеру, пачка денег. То есть здесь где-то там, ну, 50-100 тысяч. Вот так она примерно склеена, вот эта пачка, да? Там пачки такие по, 10, ну, по тысяч долларов лежат. А вот это палета. Ну, здесь где-то, ну, полтора миллиона, долларов, полтора-два миллиона долларов на этой палете. И у нас сегодня в Украине воруют палетами. Нахуй пачками замораживают. Ну что такое пачка? Ну подумаешь, там 100 тысяч, хуйня, блядь. А вот палета это уже как-то вроде и поприятнее, знаешь. Как бы уже, блядь, багажник можно забить палетой денег, там полтора-два миллиона. Вот так в Украине, чтобы вы просто понимали себе, чтобы вы все понимали. Особенно те, кто кричит там за виру, за мову там, блядь, колпаки поободевали, нахуй. Так вот, друзья, хочу вам всем сказать. Вот по лето день. Вот. Вот так у нас пиздят сегодня день. Ну, чтобы вы понимали. По летам. А для того, чтобы мы были умнее, ребят, <клёх> снимайте колпаки, кастрюли с головы, пожалуйста. И послушайте меня еще до конца. Ребята, мы сегодня жили всю жизнь с соседом русскоязычными, у нас, нас все устраивало 20-30 лет. А пришли вот эти вот, ну, интересные, которые начали просто, блядь, палетами пиздить. Там сверху, им похуй. Война, ЗСУ, ШМСУ, СУ, похую вообще. Просто надо уебать пару палет денег. Они начали, блядь, нас что делать? Разъединять. То есть начали, чтобы мы. Ну, ничего не надо делать, мы друг друга сами сожрем, нахуй. Вира, мол, они поодевали там эти вышиванки, знаешь, там, э, одевали там этих вышиванку, попиздел, постоял пару минут на украинский. А сами, вот обратите внимание, на всех роликах, которые, э, с которых э, службы безопасности записали э, вот эти все разговоры в квартире, они все говорят на русском. Все, поголовно все. А одевают при вас вышиванки и кричат, вин на русской говорил мове, вин агент Кремля, его посадить нахуй. И посадили кого-то, взяли, блядь. толхим алхим доебались к ней какого-то хуя, что на русской песне слушала, а сами на русском все базарят. Так давайте их тоже посадим всех. Ну, если на то пошло. У нас же типа справедливая страна. Так вот, ребят, снимайте кастрюли. Неважно, с, какой, с какого города Украины человек. Обними его и скажи, брат, сестра, чем тебе помочь? Похуй, на каком он говорит. На русском, на украинском, неважно. Ведь в этом и сила наша должна быть. Мы понимаем русский, понимаем украинский, россияне украинские не понимают. Это два. Но я сейчас не об этом. Не ведите, снимайте кастрюли, ребят. Мы должны друг друга поддерживать и любить. Неважно, кто где находится, даже в какой стране мира украинец. Поддерживаем и любим. И тогда, возможно, у нас будет мир. По-другому они будут дальше пиздить вот такими палетами и ложить на нас болт, а мы будем друг друга сгрызать внутри страны, они будут улыбаться. Делайте выводы, ребят, и подпишитесь на меня, на моей главной страничке, ссылочка есть там, подписывайся, нажимаешь, открываются все мои соцсети. Инстаграм, Фейсбук, ТикТок, подпишитесь все туда, Телеграм, ребят, потому что вместе мы сила, банда, подписывайся.